Сегодня я покажу вам прекрасный способ, как сделать баттерфляй слайм или масло яйцом всего лишь за 10 минут. Смотрите. Для начала выливаем канцелярский клей в емкость. Я вылила канцелярский клей. Вот сколько у меня его получилось. Я не хочу лить весь. Дальше мы добавляем крахмал. Я добавлю 3 столовые ложки. Перемешиваем. Надо перемешать так, чтобы масса стала однородной. Без комочков, без всего такого. Вот у меня она уже стала однородной, только надо будет еще по бокам снять весь крахмал. Вот такая масса у меня получилась. Она однородная, комочков я никаких не вижу. Дальше я добавляю подсолнечное масло. Его я добавляю на глаз. Добавлю его примерно 1 столовую ложку. И размешиваем. Это для того, чтобы наш лизун получился такой жирненький. Дальше я добавляю крем для рук. Добавлю его немного. Вот такая вот масса. И добавляем наш загуститель. Это персил, но вместо персила вы можете взять карбонат или другой загуститель. Наливаем. Сначала налью в крышечку, чтобы не переборщить. Мне кажется, для первого раза нормально. Перемешиваем. Масса уже густеет. Наверное, краситель я добавлять не буду. Хочу, чтобы лизун был беленький. Он сворачивается, смотрите. Добавлю еще. И размешиваем. Не знаю, добавлять его еще. Мне кажется, что больше добавлять не надо. Он и так довольно густой. Уже по нему потихоньку отлипает от стенок. Он похож на какую-то паутину. Он похож на какой-то белый творожок. Йогурт, знаете, активия там. Но есть его нельзя. Низко бегает. Он практически не липнет к рукам. Для того, чтобы он совсем не лип к рукам, я добавлю немного раствора воды с содой. И опять-таки перемешиваем. Он стал как-то по-другому мешаться, но он почему-то все равно липнет. Да нет, уже меньше липнет. Попробую взять его в руки. Смотрите, какой он. Он реально похож на какую-то паутину. Он липнет пока что к рукам, но не сильно липнет, так что мешать его можно. Он как бы как клей. Сначала липнет, а потом отстает от них. Он тянется. Круто очень тянется, честно. Не знаю, это из-за крахмала или из-за чего-либо другого. Вы можете добавить краситель, чтобы придать лизуну цвет. Он так круто мешается, смотрите. Он тянется, такой лизун классный получается. А мои руки, смотрите, его почти нет на руках. Вот. Здесь только небольшие остаточки, но они не критичные. Их можно взять и вот так вот и снять. Он уже почти не липнет. Мне кажется, его еще немного помесить, и он станет как полноценный лизун. Кстати, я забыла вам сказать, что это планируется сделать как лизун масла. И мне кажется, что он как лизун масла получается. Потому что он такой классный, он так тянется, по-моему, даже лучше, чем первый лизун.
Он очень классный. Получился какой-то баттер слайм. Надо будет проверить, работает ли он как масло. Намазывать на хлеб я его не буду, намажу его на стол. Не хочу портить хлеб. Но смотрите, он уже почти не липнет к рукам. С ним уже можно играться, но я, наверное, добавлю еще немного раствора воды с содой, поскольку сколько я его уже не перемешиваю, он все равно немного липнет к рукам. Добавлю я в него это вот так вот. Оп. Он стал меньше липнуть к рукам. Правда. Смотрите, он реально уже меньше липнет к рукам. Он правда такой классный. Он похож чем-то на какой-то лизун из зубной пасты. Ну, короче. Давайте намажем его. Он уже почти не липнет к рукам. Надеюсь, что к столу он не будет липнуть. Оставляем все в сторону. Ну, смотрите, он все-таки еще немножко липнет, но мне кажется, что это еще немного вымесить, и он будет готов к игре. Беру ножик. Ой, он так классно липнет. И кладу лизунчика на стол. Он режется. Он реально похож на настоящий баттер слайм. Масло лизун. Смотрите, он правда режется. Честно, я не ожидала, что получится масло лизун. Я думала, что он получится как обычный лизун. Вообще в рецепте говорили, что это баттер слайм. Пробую теперь его размазать. Он размазывается, смотрите. Какой классный баттер слайм у нас получился. И еще, я хочу вам сказать, что решила хранить всех своих лизунов вот в таком вот контейнере. Это был контейнер от резиночек, но все резиночки я переложила и убрала в пакетик. Но контейнер от них у меня остался. Я буду хранить в нем своих лизунов. Положу своего лизуна я вот в эту ячейку и буду заполнять этот контейнер. Когда я заполню этот контейнер, я буду очень радоваться. Я не хочу смешивать своих лизунов, как некоторые делают, поскольку память, жалко лизунов. Вдруг получится какой-нибудь коричневый цвет, когда коричневый я не люблю. Вот он такой классный, тянется, не липнет к рукам. Он похож на какой-то йогурт или как будто сделан из молока. Похож на сливки, такие тянучие. Так хочется их съесть. Он еще похож на растопленное маршмеллоу. Я рада, что не добавляла краситель. Он получился беленький, такой, что хочется его съесть. Но есть его нельзя. И это хорошо. Не забудьте подписаться на мой канал, поставить лайки и не напишите в комментариях, получился ли у вас лизун. Если честно, я не ожидала, что у меня он получится. Точнее, я думала, что получится обычный лизун. Короче, пробуйте рецепт. А я с вами прощаюсь. До новых встреч!